Харкові нещодавно пройшов перший чемпіонат по бодібілдингу, фітнесу та атлетизму. А що саме там відбувалось, я вам покажу вже за декілька секунд. Не перемикайтесь. И все хотелось сказать о Всеукраинской Федерации ЮВПФ, которая была открыта в 2009 году, нашими легендарными спортсменами, президентом Федерации Луцак Валерий Алексеевич и генеральный секретарь Федерации Березовый Роман Васильевич. И замечательная спортсменка, судья международной категории Татьяна Луц. Их кропотливая работа, усилия дали свои плоды, что на сегодняшний день у нас 8 региональных федераций, и в том числе Харьковская федерация, которая была открыта 6 октября. 2017 года. Всеукраинская федерация ВИБПФ входит в международную федерацию WBPF, которая начисляет 150 стран. И Всеукраинская федерация ВИБПФ занимает первое место в Европе и входит в топ-5 в мире. 21 октября уже прошел сразу же чемпионат первых Харькова на котором был призовой фонд 100 тысяч гривен. И были достаточно хорошие а, призы, подарки от наших спонсоров. А, мы рады сотрудничать со всеми. А, но есть уже и а, такие спонсоры-партнеры, которые наши, уже, я надеюсь, будут постоянными. Это йод, где мы находимся, это спортфактор. У нас на 2018 год а, большая, большая турнирная таблица. А, это будет 28 апреля Кубок Харькова. А, 5 мая планируется Кубок Украины. Мы проводим проводим постоянно открытые собрания, где спортсмены могут абсолютно безвозмездно получить поддержку в подготовке к соревнованиям. Вот, узнать, куда были направлены там, средства, которые... Это мой доступ к ужине спортсменов. Да, абсолютно любой может прийти и задать прямой вопрос, куда вы потратили деньги. Тот, то без коррупции. Тот, кто без знает, так. Олексій, скажіть, будь ласка, які перспективи чекають на ваших спортсменів, і чому такий був ажіотаж? Чому вони проявляють увагу до вашої федерації? Ну, в першу чергу, це тому що між нашою федерацією і альтернативна федерація ФБ все устроєно інакше в все спортсмени несуть деньги, а у нас спортсмени можуть заробити. А по поводу перспектив, ну теперь у наших спортсменов огромные перспективы в будущем. Они могут участвовать на серьезных турнирах, таких как «Арнольд Классик, Олимпия и все турниры серии МПС. Сейчас наша федерация внедряет политику э, воспитания про спортсменов. Это очень важно. Есть квалификационные турниры во многих странах мира, таких как Америка, очень много везде по Европе, Испания, также Мексика, Аргентина, очень-очень много всего. Я считаю, что это очень как бы, важный такой вклад в спорт, когда аматорский спорт может перейти в профессиональный. Как выдаются профессиональные карты? Есть квалификационные турниры. Я 8 лет выступала в аматорском спорте, и в этом году мне выдалась такая возможность поучаствовать на квалификацию вот в профессиональную, на профессиональную карту. Турнир будет проходить в Испании, и будет называться Олимпия. Угу. Вот как у всех остальных видов спорта есть Олимпийские игры, у нас в бодибилдинге есть Олимпия. Какие грядут планы у вас на следующий сезон? На следующий сезон мы хотим принять участие в двух или трех международных турнирах и надеемся занять там призовые места. У нас уже довольно много высоких результатов, и чем выше твои результаты, тем выше ожидания от тебя. Когда я начинала этим спортом заниматься, я начинала с двух раз в неделю, и мне казалось, что я просто умру от усталости и не могла успеть восстановиться. Мне было ужасно тяжело, и казалось, что невозможно пережить это. Нагрузки. Сейчас я занимаюсь 6 раз в неделю, чаще всего при подготовке к соревнованиям 2 раза в день. То есть это около 12-13 тренировок в неделю. И я прекрасно себя чувствую. Поэтому все зависит от опыта, насколько ваше тело уже готово к тому, чем вы будете его нагружать. Самое главное не перетруждаться изначально, иначе вы бросите, не успеете начать. Чем привлекает наша федерация, мы принимаем всех спортсменов и предоставляем им возможность. Возможность участвовать в соревнованиях. У нас нет такого отбора, вот ты будешь выступать, ты не будешь выступать. Мы всем даем возможность. Наша федерация, она в Украине уже с 2009 года, в Харькове вот, были первые региональные соревнования. Спонсоры у нас были достойны. Это фирма спорт, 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 спортивного питания «Спортфактор». из которая достойна помогли, спонсировали наши угу. турниры. Не финансово, но спортивным питанием, качественным. Сейчас э, мы готовимся плодотворно к Кубку весны. И всех желающих спортсменов мы приглашаем нашу федерацию. Также партнерам и спонсорам наши двери для вас всегда открыты. Суши-роллы, сеты, компай, японские секреты, компай, довезем до адреса, компай, быстрее, чем наса, качество и скорость, делаем заказ, Хей! заходи сейчас на компай. Комьюэй! На жаль, наш час дійшов до кінця, але я як завжди побажаю вам щастя, здоров'я, наснаги, звісно, допитливості, що ви чекали на наш наступний сюжет, тому що ми з вами зустрінемось рівно за тиждень на цьому каналі. У цей же час. До побачення.